Как обыкновенный сироп от кашля разрушил карьеру знаменитого футболиста. Запрещенные вещества в крови игрока Папу Гомеса были найдены еще в том году, когда он играл за Севилью. По словам самого аргентинца, он выпил детский сироп, не проведя консультации с клубным врачом. По итогу самолечение Гомеса обернулось двухлетней дисквалификацией, которую вынесла антидопинговая комиссия. Действующий клуб Папу уже подтвердил отстранение, и если учесть то, что по возвращению футболисту будет уже 37 лет, скорее всего, его карьера окончена.